Здравствуйте, меня зовут Валентина, на этом канале я худею на 40 килограмм и каждый день показываю, что я ем и что я делаю для того, чтобы похудеть. Уже похудела на 22 килограмма, если интересно, пошли со мной, все покажу. Я сегодня собираюсь жарить шашлык. Проблема в том, что вокруг ходят тучи, но моя подружка Света, с которой мы ездили отдыхать, она мне показала одну программу. Ну, как не программа, это как бы в интернете все можно посмотреть. Как бы планирование осадков. В общем, знаете, это выглядит вот так. Сейчас я покажу побольше, чтобы было понятно. Ну, в общем, вот Новосибирск. Где ты? Вот он, маленький. Я, конечно, могу увеличить. Вот это тучки. И тут, значит, можно с течением времени, сейчас я расширю. В общем, у нас тут, видите, Новосибирск. Вот он примерно вот так. Кого? Меньше. Что я показываю-то? В общем, Новосибирск, два берега, ну, в общем, все как обычно, но в ближайшие 2 часа он говорит, что дождя не будет. Я сейчас собираюсь разжигать костер. Смотрю, а у нас вон там туча серая, огромная ходит. Время вот сколько? Время 3 часа. Я же собралась жарить шашлык, и у меня замариновались овощи. Я уже сняла, как я их мариновала, я потом вставлю, покажу. Шашлычок, ну, в общем, все у меня готово. Я даже уже дрова собрала, я уже там даже, ну, все разложила в мангале, надела, значит, 3 ордена красоты, сережки, ну, а что нет, кто мне запретит, я, потому что красивая, заслужила. Так, и, значит, сейчас пойду жарить, в общем, зашла посмотреть, а у нас чисто над городом. Почему нет этой тучи? Но он как бы не тучи показывает, он показывает именно прям дождь, осадки. Надеюсь, что ничего не будет. У нас сегодня ночью шел дождь, а у нас так как идет там стройка, я там ходила, собирала, значит, все всяческие дрова, большая часть из них мокрая, потому что дождиком все это припорошило. В общем, я еле там что нашла. Надеюсь, что у меня получится его разжечь. Так, я нашла зажигалочку. Сейчас идем вместе с вами. Я сейчас покажу, как у меня там все устроено. В общем, вот мои овощи, баклажаны и перец болгарский. У меня там, может, ой, чуть не зацепилась за ручку двери и не порвала этот халат. В общем, я вам сейчас покажу. Вот видите тучи какие? Там все черно. Но это может быть не дождь, это могут быть просто тучи. Где моя Дуся? Только что тут была, бежала. Ой, ну если... Так, вот солнышко зашло за тучку, но зато снимать будет хорошо. Значит, что у меня тут происходит? Вот так выглядит мой мангал, я уже положила. Обычно я зажигаю с одной спички, что называется. Вот у меня дровишки. Я тут что-то походила, пособирала вот с нашей стройки, вот с этой огроменной. Господи, у меня же еще... Мне сегодня предстоит сделать кое-что. Кое-что это называется кинза. Она уже цветет какого-то черта, мы проморгали, вообще непонятно. В общем, мне это нужно все сорвать, все обобрать, порезать и заморозить на зиму. Кинзу мы любим. Итак, зажигалочка. Сейчас посмотрим, как у меня все разгорится. Так, где еще поджечь? Даже не только здесь. Я вообще показывала, да? Я же показывала. Ну, тут, знаете, ничего не видно особо, что я показываю. Ну, мне ничего не видно, потому что все отсвечивает. Вот эти вот баклашечки, это когда собирают брус, там такие длинные палочки между брусами. Ну, в общем, это береза. Березовая береза. Надеюсь, они сухие, они там были собраны в пакете, специально лежали под навесом. В общем, посмотрим, как это все будет выглядеть. Ну, пока горит бумага, это хороший знак, но мне нужно, чтобы что-нибудь там занялось немножко хотя бы. Хоть чуть-чуть. А то придется все разбирать и заново все делать. Давай хоть что-нибудь. Ты же береза. Давай гори, береза. Показывай, что там происходит. Процесс чего-то. Хоть что-нибудь загорись. Я боюсь, что они слишком толстые для того, чтобы заняться. Надо было мне каких-то... Ну, заняться в смысле загореться. Надо было, наверное, каких-то щепочек еще порубить. Ну, я буду знать теперь, что это все не загорается. Ну, вот смотрите, что происходит. Я задымила все. У меня ничего не горит. Так, это не спасает отца русской демократии. Я сейчас возьму топорик и какую-нибудь тонкое что-нибудь. И, видимо, ну, это все. Это все. Бумага, конечно, горит. Ну, еще бы она не горела, но, мне кажется, эта попытка окончилась плачевно для них. Хотя, не, ну тут без вариантов. Блин, надо идти что-то рубить.
Я думала, хоть что-то загорится, но вы видите, что происходит. Я в расстройстве. Я сейчас все сделаю, потому что я в орденах, я в сережках, я молодец. На мне корона, ну вот, если кто не видит, моя собственная, личная. Нет, гореть не будет. Ничего тут не загорится. Хоть бы одна занялась делом своим, непосредственным, то бишь горением. Но я так чувствую, что это все полный провал. Ладно, буду знать. Так, я сейчас пойду, значит, нарублю щепочек, и будет попытка номер 2. Я все равно это сделаю. Главное, чтобы дождь не пошел. А у меня-то все получится. Я ж стрепуха. Я готовлю маринад для шашлыка. У меня сейчас время 1:30. Я решила... Ой, не для шашлыка, а овощи мариновать. Господи, что я говорю? Хочу сделать маринад. И потом на углях пожарить овощи вместе с шашлыком. Что меня такая мысль посетила еще позавчера или вчера, когда я покупала баклажаны. В общем, были такие 4 маленьких баклажана, я их немножко повдоль порезала, вот они такие получились. В общем, посмотрела несколько вариантов маринада для овощей, именно не для мяса, а для овощей, чтобы на мангале жарить их. Я вот хочу, помимо всего прочего, что я смотрела, я решила еще помидорку добавить. Я не знаю зачем. Ну, мне как-то, знаете, по зову сердца, что... Господи, взяла самый тупой нож. Валя, возьми нормально. Вот этот вроде. Не очень-то он острый, ну да ладно. В общем, посмотрела маринады, они примерно все плюс-минус одинаковые. Господи, даже Марат Башаров завел свой кулинарный канал. Ну, знаете, этот актер, который женщин своих бьет. Даже у него там был, ну, как бы у него там... Ну, они, знаете, так, вот эти вот я, наверное, уберу. Они все плюс-минус одинаковые. Соевый соус, масло, специи, чеснок. Ну, то есть все примерно в одном ключе. Может, мне надо было на блендере это все сделать, что я как-то не уверена. Ну ладно, у меня как обычно все равно все получится. Да, наверное, была не лучшая идея. Ну ладно, сейчас я это все пожму вот так. Пожмякаю и... Господи, как теперь это перенести? Тут же жижа. Я просто хочу, чтобы маринада было много, чтобы овощи так все обвалялись. Там они показывают, еще можно и лук, и чеснок также целиком, и что там еще было, шампиньоны, и цукини. Ну, я вот хочу только вот так. Так, что у меня здесь есть? У меня здесь есть 2 вида оливкового масла, и это для жарки, это не для жарки. Я решила взять не для жарки, потому что потом же будет жариться. В общем, ну они его как-то, знаете, щедро там добавляют. Но так как у меня здесь помидор, поэтому, я думаю, вот достаточно будет. Я вообще видно показываю? Видно. Слава тебе, Господи. Так, дальше, что у меня здесь? Так, все используют соевый соус, так или иначе. Ну, добавлю я соевого соуса. Ну, обычно это где-то пару столовых ложек. Вот так. И в большинстве своем добавляют какой-то уксус, либо лимонный сок, либо этот... бальзамический уксус. Ну, у меня из хороших только яблочный, но добавлю немножко яблочного. Прям, знаете, чайную ложечку. Только немножечко чайную ложечку. Так, что у меня тут получается? Так, у меня здесь получается вот это. Я уже приготовила чеснок. Сейчас я сюда потру. Соль, перец. И вот у меня вопрос относительно специй. Все добавляют... Ну, знаете, вот это вот. Добавьте, которые вам нравятся. Блин, я вот первый раз это делаю. Я не знаю, какие специи мне понравятся с овощами. Но я предположила, вот у меня есть катани, естественно. У меня есть французские травы, которые я когда-то попробовала. И они мне не понравились. Но это был процесс выбора трав. И в итоге я нашла свои любимые итальянские. Но так как они лежат, и там, в принципе, ну, похожий состав. Только тут есть еще и эстрагон, который я терпеть не могу. Но я не думаю, что он там будет как-то доминировать. Поэтому попробую. Вдруг понравится. Мало ли, вкусы же меняются. Это я в детстве пробовала эстрагон. Он у нас рос на участке. Господи, он такой противный, мамочки. Хотя тархун мне нравится. Напиток. Он же там с эстрагоном делается. Делался. Ну, в детстве я пила его. Когда еще был этот советский. Хороший. Так, сейчас я
Терочку надо сполоснуть, иначе чеснок засохнет и все. Потом фиг отмоешь. Я ее так намочила. Так, получается вот так. Так, что у нас тут с запахом? Ну, с запахом пока что-то не ясно. Так, перец, естественно. Я опять намолола перца. Господи, у меня такое ощущение, что больше, чем соли, мы едим даже не сахара и ничего-то другого, а именно перца. Потому что я его люблю, я перчу все, что можно заперчить. Частенько добавляют какой-нибудь перец чили. Я лучше перца черного добавлю побольше. Так, я сейчас попробую на соль, потому что здесь соевый соус, и по идее, ну, надо хорошо посолить тоже. Ну, как бы не круто, конечно, а по вкусу, что называется. И там кто-то делает в каких-то баклажках, в емкостях. Блин, у меня, походу, только в большой кастрюле это поместится, потому что я хотела сделать в своей вот этой миске, но что-то я так чувствую, я здесь не перемешать не смогу ничего, так что я принесу большую кастрюлю 6-литровую, знаете, чтобы удобно было мешать, потому что если положить в емкость, которая вот доверха заполнена овощами, ты потом это вообще никогда в жизни не перемешаешь. Так, поехали, французские травы. У него здесь состав: розмарин, тимьян, чабер или чабер, я не знаю, садовый, базилик, эстрагон. Вообще пахнет приятно, но я думаю, ну, как бы я уверена, что в процессе термической обработки вкус, конечно же, изменится. Я немного добавила, нет? Что мне кажется, я прям это... Ну ладно, добавлю еще немножко. Уже вряд ли можно что-то испортить, если я испортила. Так, здесь у меня измельченный чеснок. Несмотря на то, что здесь есть чеснок, вот когда я добавляю еще и сухой, он все равно немножко как-то иначе себя ведет в блюдах. Поэтому я его тоже сыплю. У меня, как обычно, все катание. Я сейчас вообще другие приправы покупаю, только если в семействе катани нет приправ. Вот вчера купила хмели сунели, потому что я не нашла в линейке катани. Ну, может быть, просто у нас в магазине не было. Хмели сунели. И я купила там, я не помню, приправыч или что-то такое. Ну, в общем, что-то я купила. Надо все собрать. То наверху тут все скапливается. Так, теперь что? Я все добавила. Так, у меня здесь еще есть унаги соус. Я добавлю, там, конечно, немножко сахара, но, я думаю, не повредит. Мало ли, что я думаю. Правда? Ой. Вот буквально 2 чайные ложки. Ну, знаете, он стоит, надо же куда-то использовать. Вдруг получится вкусно. Да, я думаю, что все равно получится. О, нифига, у меня тут каша-малаша получилась. Ну да ладно. Сейчас самое главное попробовать на соль, хорошо перемешать. И все это залить овощи. И чтобы постоянно... Ну, у меня как раз получится время маринада. Вот сейчас 1:30. Я так думаю, что я жарить начну часа в 4. Ну, в общем, часа 2-3 у меня точно постоит это все. Я надеюсь, что промаринуется. Вот что неудобно, это то, что вот как-то его поломать, что ли, чтобы он, ну, не свернутый лежал на... Ну, чтобы не вот так лежал на решетке. Мне пришлось его немножко подразломать. Я не знаю, я права или нет. Ну, вот оно все загнутое. Ну, конечно же. Вот особенно вот это вот чудо. Как вот мне тебя... Как мне? Что мне с тобой сделать? Ну, как-то... Ой, семечко. Ну, я не знаю, как это все получится. Так, пробую на соль. Как вкусно. Слушайте, хорошо все это пахнет. Французские травы, должна сказать, они очень похожи на итальянские. Но не то, все равно. Там чуть-чуть другой состав. Там, по-моему, еще орегано есть. И еще что-то другое, я не помню. Так, мне кажется, хватит. Блин, ну если я не досолю, будет пресно. Поэтому я солю. В общем, вот так. Еще чуть-чуть добавлю. Господи. Господи. Так, ну все, у меня все готово. Намесила я тут кашу-малашу. Выглядит не очень, но пахнет... Ой, пахнет хорошо. Сейчас я принесу кастрюлю. Так, принесла я кастрюльку. Сначала овощи. И перец. Перец я, конечно, покупала не для этого блюда, но решила, что, господи, перца я куплю. О, ну вон сколько много. Конечно, будет удобнее мешать так.
Ну, поехали, мои радости, мои вкусности. Что-то, знаете, я прям забыла про овощи на мангале. Думаю, что-то какое-то упущение мое. Во-первых, им не нужно много времени, ну, то есть много углей. Я уже, я не знаю, на первых углях я пожарю это все или на вторых, ну, на последних. Главное же мясо прожарить. Так, ну, короче, руками. Что я лопаткой, ей-богу, я же дома. Так, главное, чтобы внутри все перчики. Ой, слушайте, как пахнет хорошо. Что я это? Что-то я это. Что это? Почему я не делала раньше? Скажу я вечером, когда попробую. Я вам расскажу. Вдруг это будет мой фирменный маринад. Хотя какой он тут к черту фирменный, господи. Все делают кто во что гораст. В общем, я расскажу. Так, ну все, у меня тут вроде все обвалялось, все обволоклось. О, господи, я еще и подоконник заляпала, пока перемешивала. Пока готовила, подоконник был чист. Как начала перемешивать, все пошло прахом. Так, ну все. Что? Что тут скажешь? Что тут еще скажешь? Приготовила красиво. Я молодец. Ну все. Потом буду жарить шашлык. Все покажу. Пошли со мной. Ну что, дубль 2. Нарубила тут что-то, тлеет еще с прошлого раза. Господи, ну давай уже все случится. Ну, пожалуйста. Я тебя прошу. О, же целое дело было найти какую-то сухенькую штучку. Вот, ну, я как могла. Ей-богу, я от всей души это делала. Господи, куда бросить-то? Ну, сюда, например. Главное, чтобы хоть что-то занялось. И тогда я займусь шашлыком. И всякими другими штуками. Ну. Давай, гори, гори, моя звезда. Ладно, в общем, дело это долго. Я вам в итоге итог покажу. Как у меня все случилось. Не исключаю варианта, что мне придется еще чего-нибудь подпилить, но это вообще будет уникум, чтобы я с 3-го раза разожгла. Это прям такого не бывало. Я обычно такой, знаете, супер костровой. Ну, как мне кажется, конечно же, это моя версия развития событий. Наверное, потому что влажно. Дождик прошел, вы посмотрите, что творится. Оно просто опять прогорает и все. Это же несправедливо, блин! Да что такое? Я хочу шашлыков и овощей. Просто, ну вот, вот здесь что-то. О, одна занялась. Давай. А ну давай, наяривай. Гитара семиструнная. Так, положу, сейчас это загорится. О, давай, Милка. Милка моя, давай. Ну там занялась одна. Вот сейчас я из нее сделаю костер. Честное слово. Только не тухни. И там еще рядышком загорелся. О, ну все, у меня пошел процесс. Ну это вообще выглядит как жареный сырочек, порезанный такими штуками. Ну все, горит. В общем, у меня все получилось. Со 2-го раза еле-еле душа в теле. В общем, дальше все покажу. Ура, мы горим. Вы думаете, со 2-го раза я зажгла? Нет, с 3-го. В общем, сыроватые дрова, еле-еле тут все это разошлось. Все трещит, все дымило тут со страшной силой. Ну, ладно, получилось и получилось. Слава тебе, Господи. Я иду, сейчас приготовлю решеточку. Шашлыки я уже вытащила. Я, короче, уже все сделала. И вспотеть успела 500 раз, потому что это невыносимо. Дуся, что ты хочешь от меня? Дуся что-то хочет от меня. Так, решетка у меня здесь. Свет. Вот здесь у нас она висит. Я ее помыла, чистенькая, красивенькая, сочная, свежая. Господи, что с тобой? Короче, она вчера орала с утра. Ну, обычно как? Мама уходит куда-то, она ее кормит с утра, она просыпается, а вчера она забыла ее покормить. Я ее покормила только в 3 часа. Бедная кошка. А я, как обычно, Дуся, что ты орешь? Что тебе надо? Вообще время 4 часа. Сейчас покормлю Дусю. И начну тут, не знаю. Прямо вот что-нибудь начну. Я такая.